Добрый день, уважаемые зрители и слушатели. Сегодня в студии интересный гость. У нас разные люди бывали, но представитель частной компании, которая строит гидроэлектростанцию, такое первый раз. Алексей Викторович Виноградов, генеральный директор компании «Нордгидро» «Белые пороги», заместитель председателя Ассоциации гидроэнергетики России. Добрый день, Алексей Викторович. Добрый день. Вопрос сразу напрашивается. У нас ГЭС строится не так много. Все привыкли к тому, что если кто-то и строит, то это компания «Росгидро», а тут вдруг компания частная, не самое обычное место Карелия, достаточно прохладненькая, и вдруг вот такая решимость взять и построить гидроэлектростанцию. Как вы на такое решились? Был достаточно позитивный опыт по предыдущим объектам. Соответственно, появилось желание заняться неким более серьезным и большим проектом. Удачно получилось найти взаимоотношения с китайскими партнерами. Долго боролись за то, чтобы китайские партнеры не поставляли оборудование и не занимались, соответственно, непосредственно процессом строительства. В итоге удалось добиться того, что оборудование практически полностью все российское. Соответственно, строительные компании тоже российские. И в итоге при помощи Российского фонда прямых инвестиций и различных партнеров со стороны арабских стран удалось склеить достаточно сложный и во многом уникальный проект, потому что там же участвовали несколько международных институтов развития, Евразийский банк развития и Международный инвестиционный банк, которые после разных сложных ситуаций, произошедших в Российской Федерации, были вынуждены выйти из данного проекта и были замещены на Промсвязьбанк. То есть нас достаточно изрядно потрясло в рамках реализации данного проекта. Но ГЭС быстро не строится, поэтому в целом вроде получилось. То есть, на самом деле, получается, что не огромные мощности гидроэлектростанции, тем не менее, и партнеров много, и история такая, где найти инвестиции, как найти инвестиции. И как думаете, удастся завершить? Вам же, судя по сообщениям прессы, осталось совсем немного? Запланирован ввод гидроэлектростанции и номер 1, и номер 2 где-то ориентировочно на март месяц 2024 года. То есть, в принципе, пару месяцев осталось. Где-то такие планы. В общем, мы идем стремительно к их исполнению. А зимой в Карелии как работается? Не мерзнут? Зимой в Карелии, этой конкретной зимой, которая там первый раз лет за 30, наверное, случилась, было до минус 42, по-моему, на градуснике, с учетом того, что работает большая габаритная техника с большим количеством гидравлики и, соответственно, солярки замерзла и гидравлика, и солярка. Соответственно, все встало. Потом еще неделю отогревали. В общем, опять перезапустили, перенастроились. Люди крепкие. Люди не сдаются. Это, к слову, о глобальном потеплении. Но настолько глобально, что мерзнет солярка. Немножко поговорить о гидроэнергетике. Такой вопрос. Минувший век, он действительно в советской России был таким золотым веком для гидроэнергетики. Это и план ГЛРО, и предвоенное строительство во время первых 2 пятилеток, и потом огромные стройки в Сибири на великих реках наших строили практически до начала перестройки. Последнее такое начатое уже, мне кажется, что такой объект, как Усть-Среднеканская ГЭС, это достаточно интересно получилось. Его начали строить в 1991 году. То есть, это та ГЭС, которая прошла с нами через все трудности, все сложности. А в этом веке как-то, Росгидро сумела достроить практически все советские недостроенные брошенные. Это и Богучанская ГЭС, и Бурейская ГЭС, и Нижнебурейскую ГЭС своими силами построили. Среднеканская завершена. Большая гидроэлектростанция, более 500 мегаватт. И как-то все замерло.
Как вы думаете, с чем это связано? Ведь, несмотря на все советские успехи, гидропотенциал России до сих пор используется не более чем на 20%. И вдруг вот такая пауза. Ничего нового мы пока не начинаем. Как думаете, с чем связано? Я бы ответил так, что был госплан, и было большое количество высококлассных профессионалов. С учетом того, что гидроэнергетика развивалась, и плавно одни строители переходили на новые строительные объекты, имея опыт, имея знания, имея квалификацию. И, соответственно, поэтому результат был достаточно эффективным, и сроки строительства не без проблем. Кстати говоря, не всегда было так, что прям все идеально получалось, потому что гидроэлектростанции – это самые сложные строительные объекты, наряду там с атомными и несколькими другими. Но, по большому счету, ничего сложнее нету. Вот. Но, тем не менее, все удавалось. Что такое госплан? Да? Это долгосрочная стратегия, которая, по сути, исполнялась, и, так сказать, результаты этой стратегии всегда имели какое-то большое значение для тех, кто в этом во всем участвовал. Да? То есть, это было престижно, это было здорово, это было правильно. Вот. Сейчас мы имеем несколько иную ситуацию. Мы имеем некие ориентиры в виде неких каких-то планов, вот, которые меняются, исходя из текущей обстановки, где-то объективной, где-то субъективной. Поэтому ГЭС – история долгосрочная. Соответственно, для того, чтобы большая энергетика строилась, на мой взгляд, нужна просто долгосрочная стратегия, в рамках которой реализовывалось бы строительство данных объектов. При этом, при всем, внешние обстоятельства не должны менять, соответственно, эту часть стратегии. Это касается, на мой взгляд, и гидроэлектростанций, и атомных станций, которые имеют длительные сроки строительства, которые имеют большое количество работы, связанной с проектной документацией, с согласованиями различными. Вот. Поэтому просто один раз решили, а дальше надо эти планы исполнять. Если такая концепция в части гидроэнергетики будет достигнута, то я думаю, что результаты будут ровно такими же, как и будут запланированы. На самом деле, то, что происходило в советские времена, это шло в рамках развития территориально-производственных комплексов. Гидроэлектростанции не строились просто так. Под них одновременно строились якорные потребители. А сейчас у нас в законодательстве некие чудеса. Если компания взяла на себя обязательства, по результатам тендера подписала соответствующие документы, то она обязана построить в срок, иначе будут штрафы. А вот те самые инвесторы, которые должны строить промышленные объекты, никаких штрафов, никаких обязательств. И я уже наталкивался на анекдотичные истории, когда идет заказ на 500 мегаватт, к тому времени, когда и дополнительные блоки появились у электростанции, и Россети свою отработали, и подстанцию построили, приходит инвестор, с заводом не получилось, будет мастерская 5 мегаватт достаточно. И никто не виноват. Так что, это такие субъективные тоже взгляд. А если мы говорим о гидроэлектростанциях, вот известно, сколько работают солнечные и ветряные электростанции, срок эксплуатации около 20 лет. Если мы говорим про угольные и газовые, от 30 до 50. Если мы говорим про атомные, вот сейчас вроде бы как с учетом всех новых достижений атомщиков 80 лет. А какой срок службы у гидроэлектростанций? Стандартная позиция по данному вопросу 100 лет. И в отличие от солнечных и ветряных, которые еще не успели доказать свой срок службы в 20 лет, да, гидроэлектростанции свой срок службы в 100 лет уже подтвердили. 100 лет – это да. Но самую интересную статистику ведет Швейцария. У них каждые 10 лет данные о сроках службы ГЭС просто увеличиваются. Потому что они отработали еще 10 лет. Пишем 110, будут писать 120, потому что на самом деле случаев, когда гидроэлектростанции были бы выведены из строя по технологическим причинам, я
если честно, просто не знаю. Есть какие-то аварийные вещи, но даже то, что произошло на Саяно-Шушенской ГЭС, удалось благополучно восстановить, и она продолжает работать. И сколько лет она отработает, и продолжают работать наши гидроэлектростанции, построенные теперь уже действительно 100 лет назад. Вот, со времен плана ГЛРО 100 лет прошло, пишем 100. Наши дети и внуки продолжат писать, сколько там, 120, 130, 150. Как вообще, если заговорили о ГЛРО, одна из первых ударных строек Волховстрой, Волховская ГЭС, на самом деле, даже во времена Великой Отечественной войны, если мне память не изменяет, она продолжала работать. Да, вы такую прям тему затронули серьезную. Накануне 27 января 80-летия полного снятия блокады Ленинграда у меня один из дедушек погиб в блокадном Ленинграде в 1942 году. И Волховская ГЭС, на мой взгляд, достойна отдельного художественного фильма. Надеюсь, когда-нибудь его снимут, потому что героический подвиг всех, кто принимал участие в поддержании работы станции в 1941-1942 году, это просто достойно отдельного, совершенно серьезного художественного фильма. В ноябре 1941 года немцы подошли на минометный выстрел к станции. По каким-то непонятным причинам они ее пытались все время уничтожить, хотя она в тот момент больше нужна была им, чем нам. Но супергероическими усилиями защитников станции были вынуты все минометные заряды до последнего момента, и приказа о взрыве станции так и не поступило. Буквально через несколько дней началось контрнаступление советских войск, и станцию удалось отбить. Смонтировали 3 агрегата по 8 мегаватт. И еще 2 вспомогательных по мегаватту так и продолжали свою работу, несмотря вообще ни на что. Сотрудников перевели на казарменное положение, то есть они станцию ГЭС не покидали. А параллельно с этим еще один героический подвиг совершали сотрудники завода «Сейфкабель», которые при полностью выбитых стеклах смогли произвести 100 километров бронированного кабеля. Производство электроэнергии – это одно, а ее доставить еще надо. Да, и единственным способом являлось дно Ладожского озера, потому что никаких других вариантов не было. Все остальное было подконтрольно оккупационным войскам. И 6 ниток к сентябрю 1942 года проложили по дну Ладожского озера. Соответственно, Санкт-Петербург, он же Ленинград, получил первые 15 мегаватт электрической энергии. Заработали какие-то предприятия. Оборонные заводы, прежде всего. Да, заработали какие-то социальные учреждения. Хоть какая-то жизнь появилась. Ваш вопрос, как говорится, и вовремя, и к месту. А кроме того, он отвечает на вопрос надежности данных объектов в совершенно различных условиях. Наверное, более тяжелого испытания, чем Великая Отечественная война, слава богу, нам не приходилось испытывать. Поэтому качественное подтверждение того, что и как работают гидроэлектростанции, и частично там и крыша была утрачена, и частично оборудование какое-то было, так сказать, утрачено, но тем не менее усилиями людей и усилиями оборудования таки выдали всю необходимую мощность. Это все дела давно минувших дней. У нас сейчас вся эта борьба за декарбонизацию, озеленение и прочее. В 2021 году во время пленарного сессии Российской энергонедели Владимир Путин заявил о том, что Россия берет на себя обязательство к 2060 году выйти на углеродную нейтральность. Как вы думаете, без дальнейшего строительства именно больших ГЭС эта цель вообще достижима? Я не очень понимаю, почему это надо делать без ГЭС. Потому что возобновляемый источник энергии – это то, что мы называем
углеродной нейтральностью. Какая разница между малой ГЭС в этой части и большой ГЭС, в принципе, непонятно. Потому что ровно как малая, так и большая ГЭС является возобновляемым, потому что это вода источником энергии. Собственно, в ключевых словах все ответы на все вопросы. Вопрос в том, что на сегодня новых объектов западные страны по гидроэнергетике практически не имеют. В части, у них как раз потенциал выбран весь, в общем-то. В части развития. А деньги привлекать надо. Соответственно, им выгодно сейчас делать так, чтобы страны развивающиеся или там, развитые страны, имеющие большой потенциал в части гидроэнергетики, не получали финансирование как зеленая энергетика. А, соответственно, они развивали свои оставшиеся возможности типа солнечной и ветрогенерации и привлекали под это необходимое финансирование. Поэтому был запущен некий политизированный процесс, когда черное стали называть белым. Но это, на мой взгляд, носит абсолютно временный фактор по одной простой причине, что слишком большое влияние становится в части, например, возобновляемой энергетики, энергетики в целом, и Китая, например, и Индии. Только там никаких разговоров про то, что ГЭС не является возобновляемым источником энергии, в принципе не ведется. Реализуется огромное количество проектов и в части гидроэнергетики, и в части ГАЭС. Тоже очень серьезное направление по перспективного развития, где у нас, на мой взгляд, тоже еще очень большой потенциал для того, чтобы иметь какие-то серьезные объекты в самой ближайшей перспективе. Ну, на самом деле, это тоже вот такой вопрос. У нас регулярно проходят тендеры на строительство объектов возобновляемой энергетики, но большие ГЭС в них не входят. Появилась некая граница, у нас сейчас это 50 мегаватт, не так много времени назад это было вообще 25 мегаватт. 25 мегаватт это хорошо, сейчас 50, это малая ГЭС, то есть вот 49-99 мощность, она возобновляемая, она зеленая, а на 51 мегаватте вода становится фиолетовой, пропадает, то есть вот гидроагрегат зашла, не вышла. Как вы относитесь к этому делению, откуда оно взялось и для чего оно нам надо? Для чего нужно Западу, вы сказали. Нам это зачем? В части тендеров понятно, что солнечные и ветрогенерации удобно иметь в качестве конкурента малые ГЭС. Ну, во-первых, их сложно строить. Во-вторых, например, та же самая разработка проектной документации под малую ГЭС, она настолько же примерно сложна, настолько и разработка проектной документации под большую ГЭС. И сроки на все эти мероприятия, они тоже достаточно существенны. Вообще, разделение на 50 мегаватт, оно абсолютно искусственный характер носит. Вот, для того, чтобы отсечь некую долгосрочную стратегию от стратегии краткосрочной. Вот когда мы с вами говорили некоторое время назад по этому вопросу, проблема отсутствия больших ГЭС – это проблема отсутствия долгосрочной стратегии. И в рамках конкурсов, которые проводятся сейчас, соответственно, места размещения, они не фиксируются. Ну, то есть, по большому счету, если я выиграл какую-то малую гидроэлектростанцию, я могу выбирать половину территории Российской Федерации, на которую я ее должен размещать. С учетом того, что большая генерация, она носит системный характер, и целью является не всегда только выработка электрической энергии, соответственно, место размещения всегда предопределено. И количество участников, именно с точки зрения возможностей постройки данных объектов, оно тоже сильно ограничено. Поэтому, например, закладывать гидроэлектростанции в
рамки этого конкурса, ну, на самом деле это просто не приведет к положительным никаким результатам. Другой вопрос, вот его немножко, если перефразировать, то немножко странная получается ситуация, что ГЭС всегда глобально для страны выгодней, чем любая ветряная, солнечная станция, ну, просто по здравому смыслу и по сроку службы, и по всем остальным параметрам. Но при этом, при всем, например, 6 гигаватт у нас там осваивается на солнце, на ветре. Почему сопоставимые объемы не распределяются на гидроэлектростанции? Если бы мы, например, сделали 3 гигаватта на солнце, на ветре, 3 гигаватта на гидроэнергетике, ну, я думаю, что страна бы от этого точно только выиграла. Какие решения будут приниматься завтра, ну, это большой вопрос. Все усилия сейчас прикладываются с разных сторон для того, чтобы большая гидроэнергетика жила. К сожалению, в ближайшей перспективе мы видим только проектирование 2 объектов на территории Амурской области, к которому приступила Русгидро. Но и даже по этим объектам на сегодняшний день нет окончательных решений, как эти объекты будут финансироваться. Конечно, некая несправедливость в этой части, на мой взгляд, присутствует. И ее, конечно, надо исправлять для того, чтобы иметь какие-то гарантии для развития потенциала гидроэнергетического. Более того, это же даже не только вопрос развития. Да? Второй вопрос – это того, что у нас гидроэнергетика составляет 20% в общем балансе. И поддержание компетенций в этой части – это вопрос нашей просто безопасности сегодняшнего дня, завтрашнего дня и послезавтрашнего дня. Если мы не будем продолжать развивать компетенции в части и поддерживать компетенции в области гидроэнергетики, то завтра нам даже текущие объекты будет сложно обслуживать. А, собственно, откуда возьмутся квалифицированные люди? А вот эту вот квалификацию, к сожалению, можно, в принципе, получить только при строительстве новых объектов. Поэтому у нас тут несколько безвыходная ситуация получается, когда мы не можем не строить большие ГЭС. Ну, если исходить из свежеутвержденного Министерством энергетики схем и проектов развития электроэнергетики на период 24-29 годов, ГЭС там отсутствует. Разрабатывал это системный оператор, исходя именно из того, что он имеет право разрабатывать 5-летний план. Строительство ГЭС, это, если мы говорим о большой ГЭС, это лет 10. То есть, получается, что если вот этот норматив не будет изменен, то есть, если системному оператору не разрешат планировать на 10 лет, то и не возникнет новых проектов. Просто по определению. Мне так кажется, может, я ошибаюсь. Первый момент. Второй момент. Что такое строительство гидроэлектростанции? Мы все привыкли, что это что-то там большое, где-то там какое-то здание, много воды, красивая генерация, ничего не скажешь. Но если говорить об этапах строительства, то начинается оно с подготовки ложа водохранилища. При этом, кто бы ни был инвестором, точно известно, что водохранилище будет государственным объектом, не будет принадлежать инвестору. Дальше у нас идет строительство гидротехнических сооружений, дамбы, шлюзы, где-то деривативные всевозможные каналы, трубы и так далее. И последний этап – это строительство, собственно говоря, самой гидроэлектростанции, здания, агрегаты, монтажатся и так далее, системы вывода. Если сейчас невозможно заложить проект строительства крупной гидроэлектростанции в схемы и программы развития, то будут ли появляться инвесторы, первый вопрос. И второй вопрос, если инвесторы, предположим, кому-то очень интересно этим заниматься, без механизма возврата всех вложенных инвестиций, государственно закрепленных, так скажем, именно гарантирующих возврат инвестиций, возможно строительство больших ГЭС, как вы думаете? Я думаю, что без механизма возврата и без гарантий такие крупные объекты вообще нигде никогда не строятся. Просто потому, что их, например, могут в конце концов не включить в систему.
И все эти предварительные затраты, промежуточные затраты, даже они просто будут утеряны. Мы же большое количество гидроэлектростанций в свое время прорабатывали в рамках Советского Союза. Очень много так сказать, обследований предварительных сделано, много сделано разных всяких планов. Вопрос только в том... Знаменитый Ленгидропроект, конечно, проектов-то сделал много. Там, я так понимаю, если в архив залезть, то есть чем заниматься в ближайшие лет 50. В архиве нормально, да, там все. Вот. И речь идет о том, что 5 лет – это, конечно, не срок. Ну, то есть, по большому счету, это некая искусственная, опять же, отсечка, которая не дает возможности гидроэлектростанции конкурировать с остальными производителями энергии. Для чего это делается? Этот вопрос, конечно, больше имеет какую-то политическую окраску, нежели чем экономическую или какую-то другую. Вот. Конечно, надо с этим моментом бороться. Но, опять же, вопрос про ложе водохранилища. Вот он всем понятен. Просто надо принять решение о том, что он финансируется, например, за счет государственных средств. В этом случае экономика проекта будет совсем другая. Необходимость в этом водохранилище почти всегда очевидна с точки зрения его перспектив для развития территории, для противопаводков и эффектов. Ну, всегда разные эти назначения, но они практически всегда имеют место быть. Даже просто регулирование любой реки – это совсем другое прогнозирование с точки зрения безопасности окружающих территорий. Даже с точки зрения перспектив развития этих территорий, ну, практически всегда оно и шло, и идет по берегам рек, всегда наиболее привлекательные места для размещения. Одно дело мы строим на нерегулируемой реке с непонятными совершенно перспективами, что там будет в паводковые или какие-то сезонные колебания. Другое дело, когда река зарегулирована, и ты понимаешь, что ты можешь развивать эту территорию, так сказать, имея некие гарантии по безопасности. Ну, как бы очевидные вещи, и по большому-то счету решение тоже очевидно. Только Русгидро, насколько я знаю, там бьется по данному поводу там больше 2 лет, а решение получить не может. В чем проблема? Почему нельзя очевидное решение принять быстро и двигаться точно так же быстро? Ну, мне до конца непонятно. Я как бы этот процесс еще, так сказать, с головой не погружался. Не могу каких-то прям вам здесь хитростей рассказать, почему это именно так происходит. Но очевидно, что эти вопросы могут решиться крайне быстро. Ну, на самом деле, крайне быстро все равно ничего не получается, ведь всего 3 года назад схемы и программы развития каждый регион делал отдельно. Было еще сложнее. Министерство энергетики именно настояло на том, что у нас сейчас планирование централизованное и хотя бы 5-летнее, что многим ласкает слух, на самом деле. Какими будут следующие шаги Министерства энергетики? Удастся ли им согласовать со всеми остальными ведомствами, услышат ли, прислушиваются ли к мнению Министерства энергетики в правительстве, в большом кабинете министров, сказать сложно. Но мне кажется, что если об этих проблемах не говорить, то никто и не заметит. У нас сейчас время такое, что если мы хотим решить какую-то проблему, о ней надо говорить чаще. Поэтому вот мой любимый слоган, в свое время мелькавший в телевизоре, надо чаще встречаться, поднимать эти вопросы, иначе таких серьезных подвижек добиться будет невозможно. Тот же системный оператор, он не скрывает того, что он хотел бы проектировать и гидроэлектростанции, и что нужно системному оператору? Регулировать сеть, соответственно, он выступает из-за строительства гидроаккумулирующих электростанций. Тот же вопрос. Вам разрешено проектировать на 5 лет вперед, значит, вы не вписываетесь со всеми этими вопросами. Так что я лично только рад, что здесь мы с вами единомышленники, потому что все, что касается строительства крупной гидроэлектростанции, надо поднимать, надо рассказывать. А то мы привыкли, вы совершенно справедливо говорите, что без сохранения компетенции у нас эта отрасль просто умрет. Это не какой-то фокус, не касается только нас,
Если по срокам строительства что-то и можно сравнивать с возведением ГЭС, это, конечно, атомная электростанция. Там тоже 7-8 лет сейчас получается в среднем. И уже есть мировой опыт. Большая атомная тройка, СССР, Франция, Соединенные Штаты. Вот Россия осталась, Франция и Соединенные Штаты не остались. Потому что 30 лет пауза между строительством электростанции – все. Ушли люди, ушли проектировщики, ушли те, кто способен эксплуатировать атомную электростанцию. Машиностроительные заводы уже не понимают, зачем держать технологические линии, если заказов нет. Все, собрать в обратную сторону уже чрезвычайно сложно. Мне кажется, что вот эту тему надо почаще поднимать. Вот, наверное, на сегодня такой заключительный вопрос. Вы построите эту ГЭС, я так понимаю, вы уверенно на это смотрите, останетесь в отрасли? Есть какие-то перспективы для вас? Будете браться за новые, хотя бы маленькие ГЭС, которые зеленые, как у нас написано в статистике? Строю, конечно, не я. Строит, конечно, команда. Команда обладает, на текущий момент уникальным опытом. Достаточно квалифицированные специалисты. И самое главное, что они уже далеко не теоретики, а уже прям исключительно практики. И, конечно, применить знания и умения хотелось бы в отрасли, потому что вопрос трансфера компетенций, он критичен. Все специалисты, которые занимались большой энергетикой, имеют сейчас достаточно приличный возраст. Вся молодежь, которая приходит в отрасль на сегодняшний день, должна иметь не только теоретические, но и практические знания. Соответственно, у нас остается достаточно небольшое пространство времени, когда мы можем этот трансфер от людей, которые еще имеют советский опыт, передать молодежи, которая еще никакого опыта не имеет. Окно возможностей, к сожалению, очень незначительное. Скоро просто об этом надо будет уже даже не говорить. Скоро об этом просто надо будет кричать. Поэтому в какую из команд вольемся там либо мы, либо частично, либо какими-то, скажем так, маленькими командами, я пока планировать, честно говоря, не берусь, потому что надо закончить этот проект и потом уже думать о чем-то другом. Но гидроэнергетика, как и множество других направлений в Советском Союзе, это становится неким призванием, когда ты как бы про другое уже не особо можешь думать. Вроде как и хочется по сторонам посмотреть, чем бы еще заняться, а с другой стороны понимаешь, что, имея такие практические навыки и имея такой опыт за плечами, достаточно сложных прохождения ситуаций, конечно, если честно, то не хотелось бы. А как жизнь повернет, так и будет. На все воля Божья. На самом деле, разнообразие строителям ГЭС искать на стране не надо. Двух одинаковых ГЭС не бывает. Везде разные створы, разные реки. Где-то строятся деривативные ГЭС, где-то именно с водохранилищами. Реки большие, малые, замерзающие, не замерзающие. Бегать, искать разнообразие, никакого смысла нет. Каждый следующий проект, он все равно уникален. Так что, я так понимаю, вы будете одним глазом смотреть, как идут переговоры о строительстве ГЭС в Амурской области. Там процесс пошли согласования, прежде всего, с экологами, с общественностью. Там тоже борьба за тропы для косуль и так далее, и так далее. Может быть, как раз к тому времени, когда у вас пройдет сдача объекта в эксплуатацию, можно будет уже присмотреться к Дальнему Востоку. Раз Карелию вы освоили. Да, в Карелии не так много осталось чего осваивать. Хотя и там даже кое-что осталось из того, что можно было бы освоить. Но страна большая, потенциал. Дальний Восток, по-моему, 6% экономически освоенного потенциала. И перспективы достаточно серьезные. Где появляется ГЭС, там появляется жизнь. Алексей Викторович, большое спасибо за сегодняшнюю встречу, за беседу. Я надеюсь, что она не будет последней. Про гидроэнергетику надо разговаривать, надо думать, надо вспоминать, как это было, и добиваться того, чтобы это продолжалось и впредь. Спасибо большое вам.
за то, что привлекаете внимание зрителя к данной теме, которая есть в жизни каждого человека, просто иногда они об этом не знают. Как обычно, про энергетику вспоминают только тогда, когда в розетке пропадает 220. Так Спасибо. оно и есть. Спасибо вам.